Европейская академия Мистер Берлина и польский фонд Роберта Шумана из Варшавы и Украинский институт Евротичного спевробитництва. С кем? Мне говорят, что лучше по-русски, но это тоже не проблема, я могу продолжать на русском. Кстати, мы можем потом у вас спросить, кто из вас может говорить по-польски, по-немецки, по-английски. Мы делаем вот этот проект, потому что мы считаем очень важным, что есть диалог между странами Европейского союза и Украиной.